на улице стоит жара за 30 градусов, и, конечно же, возникает вопрос, у, любителей собак, у хозяев собак, что же делать, как сделать так, чтобы собакам было легче перенести жару. Ну и сегодня мы поговорим об этом с Натальей, как Да. обычно, хозяйкой, питомника хаски Эстера. Всем Привет. здравствуйте. Рада вас всех слышать и видеть, как говорится. Да, сегодня у нас в Киеве тоже плюс 35 вроде бы. Наш красавец Фаби, который сегодня решил линять. Что же вам сказать? Ну, мы немножко в привилегированном состоянии, потому что у нас дом частный, а это значит, что собакам легче. Они могут выкопать ямку, туда запрятаться. У нас есть вот такие большие, ну, как это назвать, бадья, да, куда мы набираем воду. И хаски у меня там любят болтыхаться. Кто на моем канале, тот знает, что это у нас атрибут каждого жаркого лета, обязательно вода. Вот. Ну и плитка. Собаки очень любят охлаждаться через холодную землю. Лен, а как вы спасаетесь? У вас в квартире есть кондиционер? У нас в квартире нет кондиционера, но, конечно же, если собаки такие вот длинношерстные или с подшерстком, такие как хаски, то желательно, естественно, его иметь. Мгм. Еще я знаю, что есть коврики такие охлаждающие, тоже мы все время мечтаем купить, и что-то как-то не выходит, не получается. Поэтому у нас его нет, но я знаю, что продаются в собачьих магазинах охлаждающие коврики, собаки на них лежат. У нас просто северная сторона окна, восточные, и поэтому у нас прохладно в квартире. Ну, Мгм. в жару, да, чем хороша такая квартира. Естественно, если бы, было солнце, южные окна, то я думаю, что кондиционер был бы уже давно, и Мгм. для людей, и для собак одновременно, потому что без этого явно нельзя. Мгм. Что я еще заметила, что когда очень жарко, то, конечно, собаки пьют больше воды. Они больше выпивают в квартире, и из-за этого, ну, приходится с ними чаще выходить на улицу, потому что Да. много воды выпивают. И уже выходим 4 раза в день гулять, потому что наша старая собака, вот Нанук, который лежит сейчас отдыхает, он уже не выдерживает 2 раза в день. Летом в жару, а мы гуляем рано утром, это обычно 5-6, там 7 утра. Вот, да, коврики, кстати, шикарная идея. Ну, вот у меня один коврик собаки разорвали. Я не знаю почему, моим собакам коврики абсолютно не подходят, хаски. Я положила Аби, прихожу обратно в мелкие клочья просто. Вот, так что не знаю, рисковать ли, покупать ли еще или не покупать, непонятно. Ясно. Вот. А вот. Также хорошая идея давать замороженное мясо собакам. То есть кормить, допустим, да, не кормом, а мясом, замораживать в морозилке и давать им эту ледышечку, и они будут с восторгом ее есть и как бы медленно и охлаждаться. Мгм. А вот я знаю, что, некоторые люди думают, что если собаку помыть водой, то Да. ей станет легче. Но я Нет. знаю, что это, да, что это совершенно неоправданно и что, наоборот, нельзя, собаку мыть. Вот расскажи, почему нельзя Да, и собаку какой ни в коем эффект? случае нельзя купать, когда именно, ну вот, обливать водой, когда именно жара стоит, потому что именно их шерсть помогает им сохранить как тепло тела, да, так и прохлада. То есть на самом деле собакам, нашим хаски, им не настолько жарко, как гладкошерстным собакам. То бишь, вот у нас там есть, да, собаки, которые без шерсти. Им намного сложнее. Вот их как раз очень надо беречь от всего этого, от жары. А хаски, благодаря тому, что у них есть эта густая шерсть и подшерсток, они регулируют свою температуру тела. Я Аня, знаю, да. что нельзя купать, потому что будет еще больше испарения, и собаке будет Да. еще больше жарче, чем И если она не будет.
Да, обычно, купаться. если собаку надо быстро охладить, то вот наливается какая-нибудь емкость с холодной водой, ставится туда собака, именно ее 4 конечности, да, и при этом вы можете дать собаке холодную воду пить. Собаками, если это городская собака, то лучше гулять рано-рано утром, когда еще не очень жарко, да. Да. Если уж и днем вышли, то ненадолго и недалеко, чтобы она только сделала быстренько свои дела и завести ее опять в прохладное помещение. И потом уже прогулка поздно вечером, когда уже жара эта спадает. Или же, если есть возможность на машине выезжать и к воде куда-то, на природу, где тень есть, Да. и вода, и тогда, конечно же, такого теплового удара у собаки не будет. А если ходить по раскаленному асфальту с ней там 2 часа дня в самую жару пойти погулять, то, конечно, можно и словить этот тепловой удар. Да. И, конечно же, надо не забывать, что собак ни в коем случае нельзя оставлять даже на том же коврике в машине. В такую жару, да, как бы даже с открытыми, поверьте мне, окнами это делать нельзя, потому что за 3 минуты собака может погибнуть. 3 минуты всего лишь, как бы, температура у нее тела поднимается, и все, у вас вы приходите, а собаки нет. Поэтому никогда не оставляйте ее в машине, собаку. Как ты сказала, да, гулять утром, вечером, когда прохладнее еще. И, конечно же, если есть возможность, ставить дома кондиционер, но не позволять собаке спать под ним, потому что она может простыть. Ну да, я думаю, что и на коврике можно простыть или там почки себе, или мочевой пузырь охладить. Ну да, Такое если тоже может пожилая быть. собака, то да, такое может случиться, конечно же. Мгм. Вот. Потому что вот мы сейчас живем в доме в старом, и с подвала, как бы идет, прохлада такая, да, перекрытие деревянное, и собаки, я думаю, когда спят лежат просто на полу, вот, то Мгм. я переживаю за то, чтобы мочевой пузырь и почки себе не остудили. Ну да, потому что, вот вольерные собаки, чтобы они не простужались, нельзя ни в коем случае, как бы бетон, да, иметь как это сказать, бетонные полы делать в вольере. Почему? Потому что собака спит на бетоне, конечно, ей прохладно на данный момент, но потом это действительно почки, придатки и все остальное, как бы, да, репродуктивная система собаки пострадает. Вот, Ну красотка. да, что и у собаки в жаркую погоду должно быть какое-то место, там, где, может быть, и нет обычного коврика, потому что на коврике может быть жарко. Вот щас Юкон лежит, Нанук лежит на коврике, да, но, когда им совсем жарко, они с этого коврика сходят и лежат просто на полу, там, где прохладненько. Вот Юкон Мгм. просто Да, на полу сейчас лежит, да. Мои в старые тенечке. собаки очень любят греться на солнце. Вот температура 30-35, хаски, они выходят, лежат там полчаса на этом, реально на Мгм. солнце. Тоже снимала я это видео. Потом они, конечно же, просятся в домик свой, потому что там плитка, и они, ну, остужаются через плитку. Пьют воду, остужаются, но это старые собаки очень любят такое вида, как сказать, такого вида тепло, да. Да, у А, нас Нанук точно так же делает, да. Он ложится, выходит на солнце, на даче, когда мы приезжаем на дачу, то он у нас так, да, мгм. полчаса на солнце, полчаса в тени, охлаждается, потом Да, опять выходит, греется, косточки свои погреет, потом идет опять в прохладное место. да. Да. Ну, вот у нас как бы в питомнике, то я в 12 часов всех по местам загоняю. Ну, вот либо в домике в свои, кто в вольерах, кто в домике. У всех есть вода, и как бы мы все переедаем там, вот как сейчас, вот что у нас, 5 часов, по-моему, да, 5 часов в Киеве, то я выпустила вот сейчас шип погулять, и, как видите, им, ну, не сильно-то уж тяжко. Вот, они как раз вот тут бегают, тут играют, Мгм. и бесятся Ну да. ставцы мои. Вот. Да, хорошо. Лето- это всегда хорошо. Это лучше, когда все таки прохладно, тепло, чем когда идет дождь, грязь, и собаки грязные, потом проблема тоже. Как И их одно преимущество, когда такая жара, нет клещей.
Да, нет клещей уже летом, когда такая жара, так что, в Мгм. общем-то, лето- это хорошее время, да. Совет вам мой: не стригите, своих собак на лето. Вот. Им это не поможет, а только будет все хуже. Мгм. А твой Да. совет? А мой совет, если у вас жарко, то покупайте кондиционер. Хорошая идея. Но вот у нас в питомнике еще нет, у нас нету питомника с кондиционером, хотя, Да, наверное, это надо заводить. да, надо, Ладно, чтобы, хорошо. да, чтобы в питомнике был обязательно кондиционер в домике для собак. Да, не говори, в нашем домике для собак надо ставить кондиционер. Да, Ладно, хорошо, спасибо всё, большое, что вы с нами. Пошла я вычесывать Фаби, а то да, он прямо всё. красавец. Пока-пока, хорошей вам погоды. Да, всем пока. Да, пока, Связи. пока.